З вами рубрика Культурне життя у попередніх випусках нашої програми. Ми розповідали про підготовку та проведення цього шикарного сповненого красича рівності шостого парада параданівес. Цей захід був настільки насиченим і неймовірним, що ми навіть не вклалися в один сюжет. А зараз на дівчат чекає його заключна частина: це вечірка у комплексі Суперіорголфен Спа Резорт. cause you shine shining something like a mirror and i can't help but notice you reflect in this heart of mine if you ever feel alone and the grab makes me hard to find this world that i'm always very loud on the other side Сегодня мы все воочию наблюдали, как можно, казалось бы, вполне тривиальное событие свадьбу сделать достаточно ярким, незабываемым и интересным. Роман, а что вы могли бы посоветовать нашим телезрителям, чтобы свое мероприятие организовать так, чтобы оно было интересным для всех? Все на самом деле очень просто. Первое – это желание. Желание молодоженов сделать в первую очередь праздник для себя. Потому что когда, мы дел... когда они начинают делать праздник или для родителей, или для для друзей или это это все это все тогда может быть каким-то какой-то или пафос превратиться или в какой-то э, непонятно денег как бы тратили но если они для себя придумали интересную идею, если они э, подобрали хорошего организатора, если они э, выбрали более-менее душевного для них ведущего музыку про, меню продумали главное платье кольца это то в принципе у них все получится. Now I'm yours. замечательное место, очень правильно подобрано, очень все красиво, много очень людей. Очень приятно было тут увидеть много знакомых своих, которые коллеги наши являются, и с которыми еще новые знакомые появились, с которыми очень было приятно познакомиться, и теперь будем сотрудничать, я надеюсь. данное мероприятие настолько шикарное, настолько интересное, что все, что здесь происходило, все достойно для того, чтобы было бы у любой девушки в Харькове и вообще за пределами и Украины и в Украине тоже. Парад невест 6 -й. прошел успешно, замечательно. Итог у нас гольф-клуб. Сейчас идет активная развлекательная программа. Все участвуют, получают удовольствие. Я думаю, что в следующем году мы сделаем еще какие-нибудь изюминки, которые еще больше украсят наше мероприятие. Я хочу сказать о нас Сашей. У нас в детстве была мечта. Может быть, это не совсем детская, а каком-то благотворительной организации. Мы придумали парад невест, вернее, мы позаимствовали парад невест. Сейчас мы сделали эту вечеринку. Мы движемся к своей мечте. И мы очень благодарны всем, кто нас поддерживает. Місію парад невест номер 6 вважати перевиконаною. А якщо серйозно, то день сьогодні видався і насправді насиченим та дивовижним. Усі дуже втомились, але сповнені відчуття відмінної роботи. І ми бажаємо організаторам нових звершень у наступному параді.